Как осознать себя? Шри Сатья Сай Баба. Есть еще одно название, данное уму. Это антахкарана. Антахкарана на самом деле означает внутренний инструмент. Внутренний инструмент антахкарана стремится отличить постоянные вещи от непостоянных. Антахкарана была названа Будхи, интеллектом, из-за способности отличать постоянные вещи от непостоянных. Это чрезвычайно тонкий инструмент. По сравнению с телом – органы чувств. По сравнению с органами чувств – ум. По сравнению с умом – интеллект. Так последовательно каждый из них становится все более тонким и более неуловимым. Тоньше, чем интеллект – атма. Благодаря тесной связи интеллекта с атмой, он обладает огромной силой. Человек, наделенный настоящим интеллектом, обладает верой, шрадхой, и может достичь цели жизни. Но этот интеллект можно сравнить с зеркалом. Каким бы чистым ни было зеркало, если вы хотите, чтобы в нем было ваше отражение, необходимо нанести ртуть на обратную сторону зеркала. Вы сможете увидеть свое отражение в зеркале, только когда ртуть будет нанесена на обратную сторону зеркала. Но каким бы чистым ни было зеркало, без ртути на его обратной стороне вы не сможете увидеть в нем свое отражение. Вы сможете осознать свое отражение в Будхе, интеллекте, только тогда, когда интеллект с обратной стороны будет подкреплен любовью.